Верхние шкафы на кухне – это антитренд. Вы серьезно? Вот кухня без верхних шкафов. Один модуль снизу занимает посудомоечная машина. И вот что здесь может поместиться? Кухня без верхних шкафов – это действительно стильно, но она имеет место быть только в двух случаях. Либо у вас кухня во всю 4-метровую стену, куда помещается вся необходимая посуда, либо у вас угловая кухня, как в нашем случае, где одна стена без верхних фасадов, а другая стена полностью выделена под хранение. А вы что думаете про кухню без верхних шкафов? Пишите свое мнение в комментариях.